Хоп-хей, ла-ла-лей, как пел один босоногий мальчик. Ну что, друзья, мы наконец-то приближаемся к пляжу. Это Батумская набережная. И сейчас наш маленький мальчик, спустя год, сюда вернется. И последние 1,5 месяца он только и жил тем, что увидит морьку. Вот. И сейчас мы увидим морьку. Платоша, смотри вперед. Видишь, вон там море. Это Дархун. Привет, друзья! Мы сейчас находимся в центре Батуми. И вот на тротуаре вот перед таким заведением мы сидим. Я думаю, вы понимаете, что сейчас будет. Друзья, а это вечерний Батуми. Это примерно центр. Там набережная, там порт. Вот, а мы в поисках банкомата. Кстати, мы его нашли. Вот там Société Générale, он же Росбанк, и как-то по-грузински называется. Вот, мы наткнулись вот на такую вот удивительную колоннаду. И там некая дама, она держит в руках самолет и травит им ребенка. Это сразу видно по шлемофону и специальному комбинезону видно, что это летчица. Вот. Но мы совершенно не были готовы снимать вот этот вот эпизод. Итак, ребятушки, денежки. Кто еще не знает, Платоша, вернись. Кто еще не знает, как добываются в Грузии лари, они добываются из российских рублей при помощи пластиковой карты. Конечно, можно пойти в обменники по биржевому курсу. Где-то в 31, наверное, как старый доллар, да? 31 поменять. Но если достать их из банкомата, вот, курс получится примерно 28. Тоже как старый доллар, но выгоднее. Так, грузинский лари. Выбираем соточка. Желаете получить чек? Ну давай, напечатай. В прошлый раз я чек не брал. В этот раз посмотрим, что там пишут. Хотя явно по-грузински. Ну ведь спрашивал язык, да? Может, он... конвертация происходит, да, некоторое мгновение. Опачки, получаем, что у нас? 2 полтинничка. На грузинском чек. Карточка. Так, операция завершена, да. Так, верни карту, пожалуйста. Диди мадлоба генат свалес. Вот так вот выглядит Батумская набережная, ее туристическая часть вечером. Вот это то самое здание, которое называется Алфавит. Тут еще отели, апартаменты. В общем, все самое необходимое. Ночные гуляния, ветроквадровело, колесо, гироскутеры, их прокат. Ну и в общем обычная вечерняя тусовка. Вот там раздаются звуки музыки. Мы на них и пойдем.
вечер, это время перформансов, и Батумская набережная не исключение. Кто-то шестой? Только приперся в фаранг, перформансы закончились. Я говорю, как только приперся в фаранг, перформансы закончились. Артисты явно устали. Никто из толпы их не поддерживает. Пожалуй, на этом все. Я все понял. Фаранги здесь ни при чем. Самое главное — это биток. Как только есть биток, есть танцы. Нету битка, начинается ватка небольшая, да? Вот такая вот она, грузинская эстрада. Внимательные зрители. Очень не спеша танцует этот артист в ожидании, когда же начнется забойный биток. Он готов стараться для фарангов, но просто очень устал сегодня. Едем дальше. Итак, друзья, мы приобрели вот такое вот устройство, которое имеет светодиодный огонь, стартовую площадку и крылья. Эта штука летает, я вас уверяю. Сейчас мы совершим первый путь. Делается это следующим образом. Оператор готов? 3, 2, 1, пуск! Крутончик! Видите, наш малыш даже упал от этого прекрасного полета. Вставай, я тебе сказал, поставь велосипед. Так, ну что, мы возвращаемся, и кажется, перформанс есть. Мы по-прежнему находимся в центре, и это очередной сквер с фонтанами. Вот такое вот праздничное действо.
В общем, долго снимать это действие не вижу смысла. Вот у нас есть Тархун.